У женщин все, даже секс, происходит совершенно не так, как у мужчин, на более глубоком внутреннем уровне. Они требуют душевного, нравственного общения с партнером, ощущения его как своего, личного, причастного к себе. Это не чисто сексуально, животное удовлетворение. Она требует еще огромного человеческого наполнения. Поэтому говорить только об одной из этих составляющих, о сексуальном наполнении, здесь невозможно. Женщина, в принципе, не видит в мужчине красоту. Она не понимает, что такое красиво или некрасиво. Она оценивает его по своей внутренней шкале. Насколько он может быть важным, значительным, великим в ее глазах. Ее притягивает не физическая красота, не физические данные, не физическая сила партнера. Если да, то только в той мере, в которой он может обеспечить будущее ей и детям. А это, в принципе, тоже не зависит от силы, в прямом смысле слова. То есть женщина оценивает мужчину и удовлетворение, которое получает от него, по той же шкале, что мужчина.